Одна из главных дорожных достопримечательностей Владикавказа – трамваи – со временем становится все лучше. Старые вагоны, которые пришли в довольно потрепанный вид, приводят в порядок. Необходимо сохранить транспорт, ставший неотъемлемым культурным элементом города. О том, как живет Владикавказский трамвай, сегодня в репортаже Галины Григорян. Мы разбираем их полностью, вагоны. Зачистка, малярные работы идут. Все запчасти комплектующие представляются с завода. Потом идет сборка. Сборка сидений, остекление, диодное освещение новое ставится, отопление в салоне тоже новое, печки ставятся. Бегущая строка, информатор. Здесь, в депо, трамваи стучат колесами вот уже 114 лет. Немало. За эти годы Владикавказский трамвай пережил много испытаний, но до сих пор остается любимым видом транспорта горожан. Специалисты Владтрамвая стараются, говорят, что вкладывают всю душу, и новые трамваи просто не узнать. До реставрации там скрипы были, где-то болтались двери, где-то там, может, сиденье болтается тоже, и шум создавали. Сейчас более приятно ехать. Раньше и стекла разбивали почаще. Да, и в салоне было, сиденья порезанные были, там и царапин больше было. Сейчас такого я не замечаю, я думаю так. Потому что люди, может, кто-то захочет поцарапать, а рядом сидящему это объяснить, что нельзя делать. Вагон красивый, зачем это делать? Замечание сделать. 13 вагонов уже полностью отреставрированы, скоро должны преобразиться и остальные 9. Времени на это нужно немало. 3 месяца целая команда чинит только один трамвай, оставляя лишь каркас, сердцевину. За этим строго следят. Трамвай не просто средство передвижения. Он уже давно стал частью жизни горожан и местом для любимых праздников. Я хочу познакомить вас с нашим знаменитым ретро-вагоном. Этот ретро-вагон с удовольствием берут горожане нашего города, также работники администрации для проведения мероприятий, посвященных Дню города, новогодние праздники. В нашем ретро-вагоне отметили 3 свадьбы, несколько десятков дней рождений и с большим удовольствием проводят мероприятия для детей. Городской трамвай доступен действительно для всех. Самая низкая цена на проездной билет и гибкая система для льготников. Например, к 1 сентября готовятся с особым трепетом и уже готовят бесплатные проездные для школьников. С начала этого года Владикавказский трамвай перевезли уже 2 миллиона 359 тысяч человек. Из них более 600 тысяч школьники, которых провозят бесплатно. Да, каждый день на работу, с работы. Ну да, не ездят, в принципе, лучше, и звука меньше. Ну, нравится, в общем, одним словом. Я думаю, даже лучше, чем маршрутки. Кстати, в реставрации нуждается не только сам трамвай. Трамвайные пути, сеть которых окутывает город на целых 59 километров, тоже пора ремонтировать. В планах городской администрации поэтапная замена колеи и межрельсового полотна. Работы на проспекте Коста уже начались. Галина Григорян, Артур Кабуаев. Новости Осетии.